Что делать, если на стиральной машине показывает ошибку 5C? Засорился сливной фильтр или сливной насос. Не работает сливной насос. Слишком длинный сливной шланг. Если с учетом нарощенной части он превышает 3 метра, то сливной насос может не справиться со сливом воды. Ему не хватает мощности. Замерзла вода в машине, если машину хранили при минусовой температуре. Друзья, подписывайтесь на мой полезный канал на YouTube для всей семьи. Каждый найдет для себя что-то интересное. Благодарю.